Добрый день, глубоко уважаемые пациенты. Меня зовут Молдашева Алия. Я являюсь врачом-оториноларингологом, кандидатом медицинских наук, Центр респираторной медицины Интегромед Сервис. Наша клиника занимается диагностикой, лечением и патологией верхних и нижних дыхательных путей. Одним из приоритетных направлений работы нашей клиники является диагностика и лечение синдрома затяжного кашля. Затяжной кашель может возникать по разным причинам. Одним из самых таких больших пластов для формирования данного синдрома является интерстициальная патология нижних дыхательных путей. Примером служит хронически обструктивная болезнь легких, хронически обструктивный бронхит, бронхит курильщика, бронхиальная астма. И диагностикой данной патологии занимаются врачи-пульмонологи нашего центра. Другим совершенно отдельным пластом, этиологическим фактором или причинным фактором для формирования данной патологии, данного синдрома, является патология верхних дыхательных путей. Примером может служить кривая перегородка носа, полипы в полости носа, аденоиды в носоглотке, эксудативные формы риносинусита. Кроме того, причиной затяжного кашля может быть и патология желудочно-кишечного тракта. Типичным примером является ларингофарингеальный рефлюкс, когда это одна из внепищеводных форм гастроэзофагеальной рефлюксной болезни, когда у пациента происходит заброс содержимого желудочного содержимого, а именно кислоты и пепсина, из желудка в пищевод, а из пищевода в верхние дыхательные пути. При этом лор-органы и нижние дыхательные пути страдают вторично. Таким образом, подводя итог вышесказанному, следует отметить, что все пациенты с затяжным кашлем должны быть обследованы не только врачами, терапевтами и пульмонологами, но и врачами-оториноларингологами. Глубоко уважаемые пациенты, я приглашаю вас на обследование в наш центр, чтобы пройти комплексную диагностику и лечение заболеваний верхних дыхательных и нижних дыхательных путей.